Пятерочки с 15 по 25 января. Праздновать продолжаем. И возвращаем. Приходите за скидками. Хватит. Великим. Что-нибудь придумайте. Где вы взялись? Боже, какой идиот! Что за придурки, а? Суки, блядь! Стройматериалы, поехали. Бля, придурок! Хама-3. Это называется так автомобиль? Ебать! Стой. Пипери даже слушать ее не хотел. На самом деле... Ой, бля! Стой, прости. Но почему ты не поешь дуэтом? Все люди как люди, кто в Москве, кто в Австралии. А ты шагрень, все на среднем Урале. Если не будешь жить с головой. Эх, нихуя себе. Пока ты кому-то даешь, как в немецком фильме. Весной солнце освещает пыль. Это не кружит, так голову кружит, нервы так бружат. Дебил, блядь.
блядь, тупоголовый. Тоже предлагаем работу. Мы вам тоже предлагаем работу, Юрий. Хотя бы пока в качестве консультанта. Я знаю, что Казань от... Ага. Выпал нахуй, вчера говорит, что включает. Твою маму, блядь. Твою маму, блядь. Блять, урод ебаный, а! Про это Николай Первый, что сидел? Данил, все нормально? Пиздец, блядь, в одного можно машину и не удержать. Блядь, ёбан! Сука! Ёпта! Заебись. Что, тоже зацепил? Я-то... Урод! Сворачиваешь, полетом.
уходила в 8:30. Тихо. Быстро. Проститутка ебаная, блядь. Ага, приедет, наверное. Колесо шатануло. Бля! Что за хуй, блядь? На нахуй! Ебать! О, блядь! Пизда нахуй! Нахуй, блядь. Ох, блядь! Ох, блядь! Юра, тут пиздец весело! Тормози, блядь!